Я побачу Анету, я просто Фу, вау. она неймовірна красуня, просто дарована Богом. Безцінна, найпрекрасніша. Он не пытается как-то там произвести впечатление, а вот он просто уже впечатляет. Я запланував А прогулянку запитав у свого друга, де можна прогулятися класно. Він каже: якраз для тебе я приберіг одне містечко, воно просто ідеальне для прогулянки з дівчиною. І коли ми приїхали, я зрозумів, що ми приїхали в самий звичайний ліс. Перед цим три дні йшов дощ. Ми дерлися на ці горби і вилазили, і потім з'їжджали з них. І ми були брудні. Я зрозумів, що ми заблукали. Коли ми вже вийшли з нього, я був в шоці, тому що вона зберігала свою життєрадісність. Вона просто сяяла, вона не сказала мені ні слова докору. І саме тоді я зрозумів, що я хочу, щоб вона була моєю. Я пригласила первый раз его на семейный воскресный обед. Но все равно я подготовила там маму с папой, чтобы все было хорошо, а то что он первый раз, а он пришел, все так правильно, все такие вежливые, улыбаются там. И тут папа такой спрашивает маму, Люба, уже можно вести себя как всегда или еще надо продолжать? Я, я просто я посмотрела на Богдана, у него даже мускул не дернулся. Он часть семьи, и это как, как будто бы так всегда было. Учитывая, что я большую часть времени проводила с моими племянниками в семье, и он один раз говорит: "Давай я приду тебе помогу". Я думаю, ну посмотрим, это будет как тест на стрессоустойчивость. В общем, все было хорошо, мы играли на площадке, пришел Богдан, и тут началось Я хочу в туалет, я хочу кушать, я хочу сок, я хочу то, а Богдан мне то. И я понимаю, что он не может передо мной им отказать, поэтому я их там дергала тихо, успокоились. В общем, все прошло удачно. Я ему об этом не сказала, но для себя поставила ему плюсик. Есть такая фраза, что как бы влюбиться не сразу, а как засыпаешь медленно, а потом резко. Вот так я влюбилась в него, как вспышка, и теперь это навсегда. Я хочу, и ты знаешь, поряд все життя. ее за собой. Захищать. Я люблю. Ее. Вот так.